Добро пожаловать на канал Мастерская Бисер без границ. Меня зовут Оксана. Подписывайтесь, ставьте лайки, а я вам сегодня покажу, как сплести божью коровку. Автора укажу под видео в описании. Эту милую божью коровку можно смело добавить в коллекцию кругляшей. Плетется она несложно, в основном в технике крестик. Вышла на улицу пофотографировать божью коровку на цветочках. Она так гармонично их дополняет. Для работы нам понадобится леска диаметром 0,2 мм прозрачная, бисер номер 10, основной цвет красный и черный, серебряный для крыльев, 8 штук белого или телесного цвета для мордочки и 2 розовые бисеринки. Ну что, приступим? Берем отрезок лески приблизительно длиной 80 сантиметров и на один конец набираем 6 черных бисеринок. Другим концом проходим через последнюю набранную. Складываем концы вместе, таким способом затягиваем леску. Получился круг из бисеринок. На левый конец лески набираем 1 черную, 2 белые, 1 черную бисеринку. Другим концом проходим через последнюю черную. Дальним концом лески проходим через 1 черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 белые, 1 черную бисеринку. Другим концом проходим через последнюю черную. Дальним концом лески проходим через 1 черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 3 черные бисеринки. Другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 1 черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 3 черные бисеринки. Другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 1 черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 3 черные бисеринки. Другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 1 черную бисеринку предыдущего ряда и 1 черную бисеринку боковую, начало плетения ряда. Всего проходим через 2 черные бисеринки, заканчиваем плести ряд. На другой конец лески набираем 2 черные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Закончили плести ряд, переходим к плетению следующего. На левый конец лески набираем 2 черные и 1 розовую бисеринку. Другим концом проходим через последнюю розовую. Дальним концом лески проходим через 1 белую бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 1 белую, 1 черную бисеринку. Другим концом проходим через последнюю черную. Дальним концом лески проходим через 1 белую бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 1 белую, 1 красную бисеринку. Другим концом проходим через последнюю красную. Дальним концом лески проходим через 1 белую бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 1 белую, 1 черную бисеринку. Другим концом проходим через последнюю черную. Дальним концом лески проходим через 1 белую бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 1 белую, 1 розовую бисеринку. Другим концом проходим через последнюю розовую.
Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 черные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. На конец ближе к нам набираем 2 черные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. На конец ближе к нам набираем 2 черные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 черные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 черные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 черные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда и одну боковую черную бисеринку начала плетения ряда. Всего проходим через 2 черные бисеринки, заканчиваем плести ряд. И на этот же конец лески набираем 1 черную бисеринку, другим концом проходим через последнюю набранную. Закончили плести ряд, переходим к плетению следующего. На левый конец лески набираем 3 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 1 черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 1 белую бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 1 черную, 1 красную бисеринку, другим концом проходим через последнюю красную. Дальним концом лески проходим через 1 белую бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 1 белую бисеринку предыдущего ряда. На конец ближе к нам набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 1 белую бисеринку предыдущего ряда. На конец ближе к нам набираем 1 черную, 1 красную бисеринку, другим концом проходим через красную. Дальним концом лески проходим через 1 черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 1 черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 1 черную бисеринку предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам
Набираем одну черную, одну красную бисеринку. Другим концом проходим через красную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам. Набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам. Набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда и одну боковую красную бисеринку начала плетения ряда. Заканчиваем плести ряд. На этот же конец лески набираем одну черную бисеринку, другим концом проходим через нее. Закончили плести ряд, переходим к плетению следующего. На левый конец лески набираем 3 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну красную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам, набираем одну красную, одну черную бисеринку, другим концом проходим через черную. Дальним концом лески проходим через одну красную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам, набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам. Набираем 2 красные бисеринки. Другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну красную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам. Набираем одну красную, одну черную бисеринку, другим концом проходим через черную. Дальним концом лески проходим через одну красную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам, набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам. Набираем 2 красные бисеринки. Другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну красную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам. Набираем одну красную, одну черную бисеринку, другим концом проходим через черную. Дальним концом лески проходим через одну красную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам. Набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну черную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам, набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через одну красную бисеринку предыдущего ряда. Наконец, лески ближе к нам. Набираем одну красную, одну черную бисеринку. Другим концом проходим через черную. Дальним концом лески проходим через одну красную бисеринку предыдущего ряда и одну боковую красную бисеринку начала плетения ряда. Всего проходим через 2 красные бисеринки. Заканчиваем плести ряд. И на этот же конец лески –
Набираем одну красную бисеринку, другим концом проходим через нее. Закончили плести ряд. Этот ряд пойдет на уменьшение. Правым концом лески проходим через одну красную бисеринку предыдущего ряда. На левый конец лески набираем 3 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 2 красные бисеринки предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 2 красные бисеринки предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 2 красные бисеринки предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 2 красные бисеринки предыдущего ряда. На конец лески ближе к нам набираем 2 красные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Дальним концом лески проходим через 2 красные бисеринки предыдущего ряда и одну боковую красную бисеринку начала плетения ряда. Всего проходим через 3 бисеринки. Заканчиваем плести ряд и на этот же конец набираем одну красную бисеринку, другим концом проходим через нее. На этом этапе давайте наполним божью коровку небольшим кусочком целлофанового пакета. Заканчиваем плести божью коровку. Правым концом лески нам нужно по кругу пройти через 5 красных бисеринок, чтобы концы лески встретились. Вот у меня концы лески встретились. Завязываем на 2 или 3 узелка. Каждый узелок при этом хорошо затягиваем. И для надежности одним концом лески пройдем через рядом стоящую бисеринку, потянем за этот конец лески, чтобы узелок спрятался в бисеринку. Концы лески обрезаем и запаиваем зажигалкой. Давайте сплетем усики. Берем отрезок лески 30 сантиметров. Вот у нас большой круг из 6 черных бисеринок. В верхние 2 бисеринки будем крепить леску. Берем леску и в верхние 2 черные бисеринки крепим леску. Сначала сплетем правый усик. На правый конец лески набираем 2 черные, 1 красную бисеринку. Пропускаем красную бисеринку. И этим же концом лески возвращаемся через 2 черные бисеринки. Подтягиваем леску. Потянем за левый конец лески, чтобы хватило сплести левый усик. Правым концом лески проходим через рядом стоящую черную бисеринку. Слева направо. Давайте поподробнее покажу, где эта бисеринка. Вот большой круг из 6 бисеринок, а вот маленький круг из 5 черных бисеринок. И вот верхнюю черную бисеринку маленького круга мы сейчас прошли. Далее берем левый конец лески и набираем 2 черные, 1 красную бисеринку. Красную бисеринку пропускаем и этим же левым концом возвращаемся через 2 черные бисеринки.
этим же концом лески также проходим через рядом стоящую черную бисеринку. Она находится вверху маленького круга, который состоит из 5 черных бисеринок. Вот он, маленький черный круг. Вот в эту бисеринку мы прошли. Усики сплели. Теперь нам нужно закрепить концы лески. Для этого правым концом лески нам нужно пройти по кругу через вот эти вот все черные бисеринки, чтобы концы лески встретились. Вот концы лески встретились, закрепляем нашим обычным способом. Завязываем на узелки, обрезаем и запаиваем зажигалкой. Сплетем крылья, берем 2 отрезка лески длиной приблизительно по 35 сантиметров. Сначала сплетем правое крыло. Вот у нас с правой стороны розовая бисеринка, от нее отсчитываем одну черную бисеринку боковую и вторую черную. Вот в эту вторую черную бисеринку будем крепить леску. Берем отрезок лески и проходим во вторую черную бисеринку, подтягиваем леску. На левый конец лески набираем 3 серебряные, а на правый конец 1 серебряную бисеринку. Держите божью коровку, как я ее держу на видео. Далее нам нужно правым концом лески пройти через последнюю серебряную бисеринку на левом конце лески. Затягиваем леску. Далее давайте подровняем концы лески, чтобы они были одинаковой длины. На правый конец лески набираем 3 серебряные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. Концом лески ближе к нам проходим через 1 серебряную бисеринку предыдущего звена. На этот же конец лески набираем 2 серебряные бисеринки, другим концом проходим через последнюю набранную. На правый конец лески набираем 1 серебряную бисеринку, этим же концом лески проходим через 2 серебряные бисеринки. Снова на этот же конец набираем 1 серебряную бисеринку и этим концом проходим через последнюю боковую серебряную бисеринку. Далее этим же концом лески проходим через черную бисеринку на туловище божьей коровки, которой мы крепили крыло. Берем другой конец лески и дальним концом этим лески проходим через рядом стоящую 1 серебряную бисеринку. На этот же конец лески набираем 1 серебряную бисеринку. И этим же концом лески проходим через нижнюю серебряную боковую бисеринку. Концы лески у нас встретились. Завязываем и закрепляем леску. Вот мы сплели правое крыло. Давайте сплетем левое. Вот у нас розовая бисеринка, 1 черную бисеринку пропускаем, во вторую черную боковую крепим леску. Берем новый отрезок лески и проходим во вторую черную боковую бисеринку. Держите божью коровку, как у меня на видео.
Распределите концы лески на левый и правый. И плетите левое крыло точно так же, как мы плели правое. Вот такая симпатичная божья коровка у нас получилась. Спасибо, что смотрели мой мастер-класс. Всем творческих успехов и до новых встреч!